Для фанатов интеллектуального досуга данный чемпионат – долгожданное событие. Отрадно, что с каждым годом число его участников увеличивается. В этом году соревнования продолжались 2 дня. В первый день проходил отборочный этап турнира «Что, где, когда», в котором участвовало 16 команд. 6 из них представляла молодежь не старше 25 лет. Как и в телевизионной версии, знатокам давалась 1 минута на размышление. Только ответ нужно было не озвучить, а быстро написать на бумаге и отдать жюри. Игра была очень напряженной. У игроков зашкаливали эмоции, ведь каждый хотел стать обладателем главного приза. За 9 лет у чемпионата появились свои фавориты. Стараемся участвовать каждый год. У нас сегодня немного другой состав, но, в принципе, основной костяк команды есть. Ожидаем интересной драйвовой игры. Думаем, что будут интересные вопросы. Вопросы, в принципе, всегда интересны. Интересно посмотреть, как мы в усеченном таком новом составе сможем проявить себя. Интересно самих себя проверить в первую очередь. Как команда мы играем второй год. Хотя личный состав включает игроков, которые имеют уже многолетний опыт участия в этих играх, включая молодых легионеров, которых мы подтянули для их дальнейшего развития. Чего мы ждем от сегодняшней игры? Того же, что и от каждой. Азарт, задор, соревнования. Самое главное. Мне кажется, что это постоянно какие-то неповторимые эмоции от участия в игре, так как участников много и плюс еще и знакомства новые. И всегда есть такой дух соперничества, показать, проявить себя, показать другим. Эта игра способствует мобилизации в стрессовой ситуации твоих каких-то внутренних возможностей, как ты умеешь правильно принять решение. И мне кажется, что такая способность, она в жизни очень важна при принятии очень серьезных решений. Игра «Что, где, когда» собирает на своей площадке как опытных игроков, так и новичков. Например, в этом году в соревновании приняли участие молодые историки, юристы и экономисты, и даже единственный габаист Абхазии Рустам Куласов. Интересно попробовать себя в чем-то новом. Довольно, как минимум, любопытно. Надеюсь, победим. Приятно просто участвовать в игре, приятно будет посоревноваться, опробовать, так сказать, на что способны. По итогам отборочного этапа игры «Что, где, когда» в финал вошли 12 команд. В этот же день прошли и отборочные туры на участие в своей игре и брейн-ринге. По их результатам отобрали 27 участников, которые в финале боролись за звание чемпиона своей игры, и 8 команд, боровшихся за победу в брейн-ринге. Каждый год организаторами соревнований выступает интеллектуально-творческий клуб «Дюна». В этом году нас порадовало то, что у нас появилось больше школьных команд. Вопросы мы стараемся готовить адаптированные под нашу аудиторию. Естественно, с нашим абхазским, если можно так сказать, акцентом, с нашим колоритом. Обычно мы их заказываем на заказ, нам их специально пишут на финальные игры. Мы есть во всех социальных сетях, особенно активно сейчас у нас в стране, в принципе, Инстаграм, естественно, там активнее всего. Заявки мы принимаем как в социальных сетях, так и по телефону. Мы стараемся не чинить никаких препятствий. В любой удобной форме люди могут позвонить и сообщить о своем желании. Мы всегда готовы пойти навстречу. Следующий год у нас вообще юбилейный, поэтому, естественно, хочется ожидать, что он пройдет с еще большим размахом. Но будем надеяться на то, что у нас будет поддержка как спонсоров отдельно, так и знатоков, потому что это не менее важно. Финальную игру вел двукратный обладатель «Хрустальной совы», член телевизионного клуба «Что, где, когда» Михаил Скипский. Это стало приятным сюрпризом для всех участников. Михаил Скипский отметил высокий уровень знаний абхазских знатоков. Друзья, спасибо, что приглашаете. Приятно видеть полные, пусть и маленькие, да, но полные залы знатоков, которые за что-то борются, ругаются, там, приходят апеллировать. Если команда подает апелляции, значит ей уже не все равно, значит она чего-то хочет этим добиться. Это же познавательная функция «Что, где, когда». Видите, вы узнали какие-то новые слова, узнали какие-то правила писания. Ну, в этом же и есть смысл, да, посмеяться, узнать что-то новое и попробовать как-то мыслить по-другому. По итогам двухдневных соревнований в общем зачете золото у сухумской команды 12 разгневанных мужчин. Серебро получила одна из опытных команд под названием «Субъективная реальность», а бронза досталась сборной «Агенты Тео», которая раньше никогда не попадала в тройку призеров. В молодежном зачете «Что, где, когда» среди участников не старше 25 лет первое место заняли студенты исторического факультета АГУ, второе – омлет из Сухума и третье место завоевал НАЦ из Очамчира.
суперы. А по брейн-рингу победила команда под названием Фаина Вахтанговна Женевская, отчасти состоящая из наших коллег, абхазских журналистов. Чемпионами дисциплины «Своя игра» стали Тимур Зантария, Владимир Миронов и Михаил Алхазов. Сария Гварацхеля, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение.